Myanmar viloyat dünyası istemedi. Fiyatlar net bu halk oğlumdan Türkmenistan'ın içinde hem dasına kredi. Мошенники отдали чужой транспорт за долги в Афганистане, а органы бессильны, потому что брат одного из них работает в МНБ. Итак, 4 жителей Марийского вилаята, Акмырат Бабаев, Бегли Джумаев, Давлет Гильды Бердыев и Сердар Мередов, занимались грузоперевозками по заказу местных фирм и частных лиц. Нередко они ездили на своих фурах в соседние страны, чтобы привозить оттуда товары, а затем доставлять их клиентам по всему Туркменистану. В начале 23 года к ним обратились 2 их земляка, Випа Теркиш-Мырадов и Атаджан Реджепов, которые представляли фирму Бедевлиейла и предложили возить грузы из Афганистана. Мужчины дали согласие. Уже много лет туркменские водители не могут заезжать в Афганистан на своих автомобилях. April ayının 26'sında Zerhadava postundan Uğrastan'a araba için maşinini uğrattım. Bedevli aile kutluskar kanatının üstüne Bedevli aile kutluskar kanatının başlığı Türkçüler Furpa hem de onun işgali Recep Fatazan abi beni inanma girip benim avtobüsümü Uğrastan'a uğrattılar. Sonluk bilen hem onlar öz şahsi beklet için anlarda bizim maşinlerle girevini uğrattılar. Çünkü mühim için yıldan beri sonunda değerlendirdiğin altılığını yurdunda dolan gelene hukuk projelerinin hündesine YouTube'da her hukuk projelerinin cevapları var. Владельцы должны оставлять машины перед КПП Серхет-Абада, а оттуда их по доверенности от владельцев забирают другие водители. В нашем случае это были водители фирмы Бедевлиейла. Они же потом возвращают на таможню загруженные машины, и там за руль снова садятся их владельцы и едут по маршруту доставки внутри Туркменистана. Таким макаром 4 мужчин работали в течение нескольких месяцев, и никаких проблем не было, вплоть до конца апреля 23 года, когда машины ушли в Афганистан в очередной рейс за картофелем, оттуда они уже не вернулись. Выяснилось, что Бедевлиейла задолжала афганской фирме с длинным названием Есер Басер International Forwarding свыше $111 тысяч за продукты, которые та уже поставила. Туркменская фирма не смогла вовремя вернуть деньги или не захотела. Когда же машины прибыли за очередной партией товара, афганцы их захватили и оставили у себя. Но скорее всего Теркиш-Мырадов и Реджепов намеренно перегнали чужой транспорт в Афганистан и отдали его в качестве залога. Тем временем, когда грузовики в ожидаемое время не вернулись на таможню. Их владельцы пришли с вопросами в Бедевлиейла. Теркиш-Мырадов и Реджепов попросили дать им дней 10, чтобы уладить дело. Они признались, что дело в долге, который и в самом деле накопился, но пообещали за это время его погасить. Прошло и 10 дней, и больше. Пришедшие в очередной раз владельцы транспорта услышали, цитата, «Своих машин вы больше не увидите. Делайте, что хотите, и жалуйтесь, куда хотите, можете хоть небо на землю натянуть. За нами стоят большие люди». Конец цитаты. Мужчины отправились в прокуратуру. Поначалу заместитель прокурора вилаята и начальник следственного отдела приняли их как положено, выслушали, даже вызвали на очную ставку Теркиш-Мырадова и Реджепова. Последние открыто заявили: «Да, машины перегнали мы, да, долги наши». Казалось бы, все ясно. Преступники сознались, можно выдавать санкцию на арест, и оба прокурорских работника были на это готовы. Но вдруг заместителю прокурора позвонил по рации дежурный и сказал, что подъехал заместитель из соседнего ведомства, имея в виду вилаятское управление МНБ. Прокурорский работник тут же вышел ему навстречу. Однако, вернувшись буквально минут через 15, блюститель закона, который собирался задержать Теркиш-Мырадова и Реджепова, вдруг резко сменил тон. Тут, мол, не все ясно, надо разбираться, и отправил всех по домам.
Больше заявителей он не принимал лично, отсылая их всякий раз через помощников то в Серхетабадскую прокуратуру, то в такое же ведомство в Такта-базаре. Отметим, что владельцы грузовиков никаких письменных договоров ни с Теркиш-Мырадовым, ни с Реджеповым не оформляли. Не было договора у этих двоих и с фирмой Бедевли-Яйла. Дело в том, что в Туркменистане до сих пор широко распространена практика устных договоренностей, а в глубинке, тем более между односельчанами, эта практика присутствует повсеместно. При этом, даже если накладные на перевозку грузов или трудовые договоры отсутствуют, то с точки зрения туркменских законов важно, чтобы те или иные отношения между фирмой и водителями существовали на деле, а значит порождали права и обязанности. Даже некоторые письменные документы были. Например, для пересечения госграницы на машину обязательно должны быть оформлены разрешительные бумаги от владельцев, и 4 мужчин их оформляли. При этом срок их действия был ограничен до, запомним эту дату, 24 апреля 2023 года. Однако тягач Вольво с прицепом, принадлежащий Акмырату Бабаеву, пересек границу в Серхетабаде 5 мая, а тягачи Вольво и Мен Бегли Джумаева, оба также с прицепами, пересекли границу 26 апреля и 2 мая, соответственно, тягач Мен с прицепом, чьим владельцем является Давлетгельды Бердыев, проехал через границу 5 мая. То же самое в тот же день 5 мая сделал и тягач Мен с прицепом, принадлежащий Сердару Мередову. На каком основании машины пересекали государственную границу после истечения срока действия, остается непонятным. Ни в одном государственном органе, куда обращались потерпевшие, на этот вопрос ответить не смогли. Генеральная прокуратура, как обычно, спускает жалобу ниже, в прокуратуру Марийского вилаята. Более того, после каждого обращения в правоохранительные органы или к президенту Туркменистана самих же потерпевших вызывают в управление МНБ по Марийскому вилаяту и допрашивают, кто вам подсказал писать в Ашхабад. Кто вас на это надоумил? При этом Теркиш-Мырадов и Реджепов живут обычной жизнью, ходят на свадьбы и другие мероприятия, спокойно занимаются бизнесом, отдыхают на Авазе и в Дубае, совершают паломничество. Потерпевшим стало известно, что 2 мужчин обманули на крупную сумму и других людей, но их заявления также никто не рассматривает. Видимо, большие люди за спинами Теркиш-Мырадова и Реджепова действительно большие. Выяснилось, что старший брат Випа Теркиш-Мырадова, Байрам Теркиш-Мырадович Гурдов, занимает высокий пост в МНБ. В правоохранительных органах Мары потерпевшим прямо говорят, что именно из-за него ничем помочь не могут. На афганского бизнесмена мольбы владельцев грузовиков не действуют. Мужчины ездили к нему в соседнюю страну, видели в его дворе свои машины и пытались объяснить, что мошенники использовали их в темную. Мы вам ничего не задолжали, а более чем 2-летний простой оставляет наши семьи без средств к существованию, пытались люди добиться понимания. Но заместитель директора афганской фирмы, этнический, между прочим, туркмен, Мухаммад Давуд Ачакзаи, остается непреклонен. «Мне ваши грузовики не нужны», — говорит он, — «мне нужны мои деньги». Даже тот аргумент, что стоимость 6 автомобилей выходит далеко за рамки суммы долга, и ему следует вернуть хотя бы часть присвоенного, его не убеждает. Он стоит на своем. Как только вернут мои деньги, так и забирайте свой транспорт. Помочь отстоять свои права владельцам авто мог бы приезд Ачакзаи в Туркменистан и его заявление на настоящих должников. Но афганец не желает предпринимать каких-либо усилий в поддержку туркменов. Он сообщил потерпевшим, что пожаловался консульским работникам. Сотрудники консульства в Герате съездили к афганскому бизнесмену и изучили вопрос на месте. Дипломатам Ачакзаи рассказал всю ту же историю и вновь заявил, как только ему вернут его деньги, он отдаст машины. Полномочий расследовать это дело у МИДа якобы нет, хотя статья 28 закона о консульских учреждениях Туркменистана за рубежом гласит: консул обязан принимать меры для восстановления нарушенных прав граждан и юридических лиц Туркменистана. Хочется надеяться, что после уверенного старта МИДу будет по силам довести это дело до конца и поднять вопрос с МВД или с прокуратурой. В конце 2023 года полиция Такта-Базарского этрапа отказала потерпевшим в возбуждении уголовного дела против Теркиш-Мырадова и Реджепова,
не найдя в их действиях состава преступления. В феврале 24-го Генеральная прокуратура, не проводя никакого расследования, а ссылаясь все на то же решение полиции Такта-Базара, также отказалась возбуждать дело. Куда еще им обращаться потерпевшие не знают. В стране не осталось ни одной двери, в которую бы они не постучались, но ни один госорган не хочет связываться с всесильным работником МНБ Байрамом Гурдовым. Но такой ли уж он на самом деле всесильный? У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем тратят миллионы на показушные стройки. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, ремонтируйте в условиях опасных для людей и всей системы. И если таких, как Олег, будут просто увольнять и игнорировать, то однажды цена за это молчание окажется слишком высокой.